Представьте, что вы зарабатываете, просто снимая дождь и грозы. Звучит безумно, а вот и нет. Мой канал с видео дождя и гроз приносит $200 ежемесячно. Как это работает? Люди используют эти видео для релаксации, медитации и даже чтобы уснуть. Удивительно, но многим нравится звук дождя и раскаты грома. Я просто выхожу с камерой во время непогоды и снимаю. Никакой дополнительной работы. Природа делает все сама. И вот так, капля за каплей, гроза за грозой, набегает приятная сумма. Кто бы мог подумать, что погода может быть такой прибыльной. Может, вам тоже стоит попробовать? Ловите свой дождь удачи.